Доброго дня, выдавит из телеканал Социальная краина, а также Черноморскую телерадиокомпанию, в студию Костянтин Крупский. Будем говорить про здоровье у программы «Краина здоровья. У нас в студии Олег Артемюк это доктор ортодонт Добрый день. Добрый. А, начнем, наверное, с детей, потом продолжим подростками, а потом закончим уже взрослыми Зовстыми. людьми. А, как часто или, наверное, с какого возраста вот нужно повести ребенка, там, вот ну, у меня, допустим, там, дочку к доктору ортодонту для того, чтобы доктор посмотрел, все ли у нее в порядке там скучно, кривизна там, и все ли хорошо развивается? Начнем с того, что ортодонтия сама, да, как наука, завязана э, на комплекс э, проблем, которые могут быть связаны в процессе вообще рождения ребенка, непосредственно, допустим, вредные привычки, которые зачастую обуславливают инфантильный тип глотания то есть когда еще с самого-самого раннего возраста ребенок неправильно прокладывает язык и у него в перспективе остается так называемый сосательный остаточный рефлекс инфантильный тип глотания что в свою очередь может обуславливать эм, проблемы с прикусом уже даже в молочном прикусе mm -hmm. непосредственно то есть Ребенка можно уже показывать. Есть такое понятие, как страх белого халата, который у очень большого количества детей присутствует. Поэтому начиная уже с того момента, когда ребенок хотя бы может, ну не кричать в кресле и сидя, допустим, на руках у мамы или у папы, хотя бы посмотреть перекрытие молочных зубов, ну где-то с трех лет. Угу. уже можно начинать что-то смотреть. А, зачастую сами родители уже где-то знают, что а, вот у меня были пациенты, когда привели мальчика 5 лет, и мне четко а, родители говорят, он берет у младшего, забирает соску и с ней спит. Вот, то есть где-то сами родители уже понимают, что проблема определенная есть. А можно ли как-то влиять на молочные зубы, допустим, неправильный прикус и какие еще бывают самые распространенные ну, какие-то там дефекты с точки зрения доктора-ортодонта у современных детей? Зачастую неправильный прикус мы как ну как доктора видим эту проблему, опираясь на неправильное положение определенных групп зубов. Даже у ребенка, даже в молочном прикусе. Так чтобы мы просто немножечко э, понимали разницу, существует три периода: таких глобальных у ребенка: это период появления зубов молочных, период сменного прикуса, период становления постоянного прикуса. Каждый из этих периодов еще распределяется на определенные подпериоды. Но нас в большей степени интересует молочный прикус, начало смены зубов, mm -hmm. то есть рамки определенные последние 15-20 лет, они настолько э, смыты, если по книгам, допустим, конца 90-х годов, да, есть определенные сроки смены определенных групп зубов, то сейчас бывает, что приходит в 5 лет ребенок на консультацию у него уже состояние с, э, меняющихся зубов такое как по книге может быть семь лет или семь с половиной то есть сейчас существует такая тенденция к ускоренному развитию детей. А на что может влиять доктор Артанонт, когда зубы молочные? Как можно регулировать какой-то прикус, ставить какие-то там капы, брек, брекеты эм... и что-то еще? Ведь основные зубы еще не выросли, да. и связь между ними связи нет. Если вы исправляете молочные зубы, то те, которые будут вылазить, они же вылезут совершенно иначе. Да, но положение то с чего я начинал. Положение постоян... э, молочных зубов и положение в будущем меняющихся зубов mm -hmm. уже, в частности, если мы берем, э, какие зубы растут и меняются, это нижние фронтальные 4 резца и верхние фронтальные 4 резца. И параллельно вырастают шестые зубы. Недаром говорят, что шестой зуб в 6 лет. То есть это такая ну, закономерность такая определенная. И если мы видим определенную проблему уже с молочным прикусе то наша задача уже начинать. Или избирательные пришлифовки зубов молочных делаются, чтобы уйти от блоков молочных клыков. Наша задача максимально выставить уже то перекрытие на молочных зубчиках. Постоянные зубы будут прорезываться в 80% случаев уже правильно, если нам удастся поставить молочные зубы. Современные методы а, лечения – это вот, вот прям вот брекет системы, сразу вот мы ставим mm -hmm. и, и все? И существуют совершенно разные ну, подходы в лечении. Скажем так, ортодонтия – это комплексная наука, в которой существует достаточно много различных школ. Это американская школа ортодонтии, южнокорейская школа ортодонтии. И, соответственно, подходы в лечении совершенно разные. Я видел, встречал в своей практике, когда молочный, я видел брекеты на молочных зубах у детей. Есть такой подход в установке брекетов на молочные зубы. Я считаю, что ну, этого ну, я так не делаю. Uh -huh. Я считаю, что ставить уже, устанавливать несъемную аппаратуру ортодонтическую необходимо непосредственно уже на постоянных зубах. И наша задача до установки брекетов, различными ортодонтическими аппаратами, капами, внечелюстными тягами, достигнуть максимального соотношения хотя бы по прикусу, которое нам удастся поставить, потому как брекеты уже непосредственно они выравнивают э, отдельную группу зубов, да, но брекеты не являются полной панацеей когда вот очень часто бывает, что говорят, выйдите еще, погуляйте годик-два, а потом сразу уже брекеты поставим. Проблема э, неправильного прикуса, она может крыться в недоразвитии определенных э, или верхней, или нижней челюсти. Э, наша задача до установки брекетов стимулировать рост кости, потому что неровные зубы, они э, зачастую… Неровные зубы, они зачастую э, есть причина, почему они неровно не растут. да То есть, в частности, дефект развития, проблемы по лор-части. Очень часто мы с лор-докторами, ортодонты, ортодонты, очень плотно сотрудничают, потому что те же аденоиды. Есть такое понятие. Доноидальный даже тип строения лица. То есть, когда преобладает вертикальный рост лица, глубокая, высокая небо, и, соответственно, зубам нет места. И нам надо четко понимать, что без стимуляции роста кости мы никогда не выровняем зубы в том положении, в котором ну, необходимо. А говорят, что якобы вот искусственное скармливание очень влияет на прикус ну, в негативную сторону, в отрицательную, чем скармливание там, естественным путем. И якобы когда скармливание естественным путем, то и прикус нормальный, ну Если или бы... более менее нормальный. Да, ну, все-таки природа и все естественное, оно более подходит, скажем так, организму человека в отличие от искусственного оскорбливания. Потому это тоже может быть одна из причин, почему зубочелюстные аномалии появляются в таком раннем возрасте. То есть, резюмируя все, вот, о чем мы сказали, то есть здесь комплексный подход. Здесь может играть роль наследственный фактор определенные вредные привычки. Очень зачастую дети вот ко мне приходят на консультацию, говорят, вот у меня у ребенка проблема с дикцией. И мы ходим там к логопеду, растягиваем уздечку языка, в частности. Но когда ты четко видишь, что там необходимо вмешательство хирургическое по подсеканию уздечки, к логопеду можно и 10 лет ходить, на дикцию это к сожалению, не повлияет. То есть иногда вот это тоже немножечко недопонимание со стороны вот логопедов тоже влияет на эту проблему. А, дальше, когда уже у ребенка зубы сменились, мы идем опять к доктору ортодонту, и получается, он смотрит, насколько все а, правильно у нас а, формируется. А, формируется да, так. А, скажем так, уже в периоде смены зубов, то есть в идеале, когда у нас есть в смене 12 постоянных зубов, мы переходим уже, можем говорить о лечении определенного рода ортодонтическими аппаратами индивидуальными, которые имеют уже функционально маленький ортодонтический винт. То есть сам ортодонтический аппарат где-то, он может представлять из себя маленький аппарат Елизарова. Которые находятся во рту. Благодаря подкручиванию ортодонтического винта идет стимуляция роста кости и, соответственно, выравнивание зубов. То, которое необходимо нам достигнуть. А здесь сейчас современные дети, у которых зубы растут ровно, ничего не нужно им ставить, никаких пластин, никаких брекетов, никаких кап. Вот иди себе спокойно и гуляй таких пациентов, конечно, они есть, но их очень малый процент. То есть где-то, если так брать по полностью распространенности зубочелюстных каких-то проблем, но ну, это может 15-20%. То есть, в принципе, каждый, можно сказать так, пятый ребенок он, ему не, нету необходимости заниматься ортодонтией. Мы очень гонимся за какой-то идеальной голливудской э, улыбкой, но ну, мы, я имею в виду, как родители. Или действительно у нас вот э, ну, дети настолько больные, настолько вот у них и там проблемы, и в ортодонтии проблемы, и в другие там проблемы? Ну, скажем так, э, раньше подход к ортодонтии был на вот эту безупречную ровность зубов. Но есть даже такое сейчас понятие, как ортодонтическая улыбка. Это чересчур ровные зубы, то есть сейчас ортодонтия немножечко подходит к тому, что где-то даже маленький разворотик одного зубчика, он придает индивидуальность улыбке. Потому что существует, даже вот как-то так говорят, что пациенты от одного ортодонта, у них одинаково ровные зубы. Угу. Потому я считаю что ну, идеала его ну, к нему надо стремиться его достичь невозможно есть пациенты которые уже постарше становятся и начинают прибегать к уже эстетической стоматологии в виде протезирования но я всегда своих пациентов отговариваю от ну если достижение этой идеальности не удается сделать просто ортодонтически то есть где-то зубчик можно пришлифовать, где-то немножечко дорастить, но радикальности в подходе, в плане того, что необходимо обрабатывать, обтачивать свои зубки, ну пускай где-то там немножко в цвете измененные, ну я считаю, это не, ну я не предлагаю данного. А, а, у нас есть там брекет-системы, а, сейчас что-нибудь современнее появилось уже, более, ну не такое а, неудобное, как мне кажется, все таки у тебя во рту, а более, и более эффективное что-нибудь такое, вот современные методы а, лечения в а, ортодонтии? Ну, можно считать современными методами в ортодонтии применение КАП, то есть это система, разработанная в Америке, Invisible Line, которая, а, лечение заключается в Изготовлении большого количества КАП, которое рассчитывается непосредственно в лаборатории специализированной, когда снимаются пациенту оттиски, видна вся его ситуация во рту, и на специальном аппарате рассчитывают количество этих кап, но я вам так скажу. Все-таки несъемная аппаратура, которая является брекетой, она на сегодняшний день является самой оправданной. Потому что если э, мы говорим о том, что э, что-либо пациент должен сам снимать и одевать, э, разные бывают ситуации. Пациент внезапно уехал на отдых или в другой город, капуза был дома, прошло там две недели, приходится возвращаться на предыдущую капу, то есть оно имеет место, то есть, э, скажем так, брекеты, в частности, на сегодняшний день являются лучшим, просто брекет-системы они тоже эволюционируют, они меняются в размере, в подходе самого действия брекет-систем, то есть если раньше были распространены обычные брекет-системы, то сейчас это безлигатурные брекет-системы, которые Воздействуют на выравнивание зубов более пассивно и в то же время э, дают возможность пациенту пока, э, плановые визиты сократить не до посещения раз в месяц, допустим, а раз в два с половиной-три месяца. То есть эти более продвинутые брекет-системы, они более актуальны тем пациентам, которые лечатся из других городов, mm -hmm. из других стран. Потому что все-таки такой медицинский туризм, он присутствует. Потому что у меня есть достаточно много пациентов из других стран, которым выгоднее приехать сюда, проходить лечение здесь и получать результаты. Те, ну, которые им нравятся. Да, могу подтвердить, что у меня знакомый из Италии приезжает сюда. Здесь, ну, там не ортодонтия, а там зубопротезирование, и опять уезжает в Италию. Такое есть. Хирургическая ортодонтия – это уже просто вот вырываются зубы для красоты, что ли, для того, чтобы а -а -а. что-то выровнять, что-то развернуть и поправить? Ну, здесь немножечко подходы к лечению, мож, ортодонтический подход к лечению можно разделить на э, консервативный подход и на ортохирургический, то есть э, то, о чем вот вы спросили только что, э, это ортохирургия, которая э, обусловлена и необходима тем пациентам, их э, ну, достаточно небольшой процент, но это проблемы так называемого скелетного типа, то есть когда мы имеем дело э, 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 с Большим или малым раз, размером верхней или нижней челюсти, когда необходимо непосредственно прибегать к хирургическому уменьшению, допустим, нижней челюсти. Ортодон, в частности, в, в таких ситуациях ведет послеоперационный метод лечения. Но опять же, это очень глобальные такие вмешательства, которые, ну, редкие, так? редкие, да. очень редко. А есть какие-то основные и... правила, вот когда я пользуюсь, пользуюсь, допустим, брекет-системами, капами, э какие-то правила по уходу за самой системой и за полостью рта? Очень важно во время ношения несъемной ортодонтической аппаратуры, в частности, которую мы будем называть брекет-системы, гигиена полости рта – это одно из самых важных условий успеха, потому что я не буду лукавить, что брекет-система ухудшает состояние полости рта, тем самым вызывая кариозные процессы, которые могут пагубно повлиять. Потому для гигиены существуют различные маленькие ершики, различные ирригаторы, Который, ну, действие ирригатора, потоком э, струйки водички идет очищение. Э, сама чистка зубов непосредственно. Те пациенты, которые в процессе лечения, я вижу, что там гигиена не в должном состоянии, ходят на профессиональную чистку ультразвуковую или Airflow прямо в процессе лечения. То есть такой пациент приходит, я его ругаю, снимаю ему дуги, ну, брекеты остаются на месте, и он идет к врачу-гигиенисту на такую вот чистку. Потому как потом все становятся виноваты, когда бывают ситуации возникновения кариеса. Есть какие-то, я не знаю, там лечебная гимнастика. Вот если вы говорите, что ортодонты, они стимулируют рост кости, да, то есть это когда mm -hmm. там у ребенка, то есть должна быть, наверное, какая-то и какая-то гимнастика. Мы должны что-то там вытягивать, там смещать, там как-то вот так вот для того, чтобы э как-то там менялось у нас там и прикус, и или это невозможно это уже? Это возможно. Лечебная гимнастика особо актуальна процессе формирования и, и роста ребенка, то есть она имеет актуальность ну до до 12 лет, то есть в частности, если это дистальный прикус, э, дистальный прикус зачастую ретроположение, то есть нижняя челюсть у ребенка находится более к сзади от своей нормы, э, это видно бывают различные степени э, так называемый скошенный подбородок. Это вне ротовые признаки, которые иногда видны даже невооруженным глазом. В таких случаях, если это ребенок, миогимнастика заключается в том, что есть вредная привычка закусывания нижней губы, потому что так удобнее просто пациенту вот так вот ходить. Да? Угу. В таких случаях это должны контролировать родители, должен контролировать врач. Ребенок должен закусывать верхнюю губу непосредственно есть упражнения для круговой мышцы рта потому что те же вредные привычки в виде допустим сосания пальца э как раньше допустим боролись вот с этой вредной привычкой палец брали хинином то есть естественный горький такой вот раздражитель и мазали пальцы детям чтобы не они... знаю перцем ручки мазали когда вот, вот. Да. то есть ну подход такой не гимнастика она актуальна. В любом случае, то есть закусывание губы, вытягивание нижней челюсти вперед, сами ортодонтические аппараты, в частности, они помогают. То есть есть различные элементы аппаратов. Это могут быть наклонные площадки, это могут быть накусочные плоскости, которые выставляют и помогают ребенку. Правильно ставить челюсть, правильное соотношение. Есть какой-то возраст, ну, уже, наверное, взрослого человека, когда к ортодонту, ну, в принципе уже как бы поздновато. Идти, э, уже там ничего практически не исправишь? Я вам так скажу: у меня был самый мой такой возрастной пациент это был мужчина, более ему было 70 лет, и ситуация была какова? У него уже не было зубов на верхней челюсти вообще. Но у него внезапно начал расти ретинированный клык на небе. И мы приняли решение, чтобы для врача-протезиста этот клык включить, потому что это дополнительный ретенционный пункт, за которым протез будет лучше держаться. И он носил специальную пластинку, ну, где-то практически год, и мы поставили ему клык, на который он потом одел съемный протез. И вот. То есть это к слову о том, что в общем-то э, ортодонтия актуальна в любом возрасте. Просто необходимо четко понимать те задачи индивидуальные, потому что невозможно лечить э, плюс э, одинаково всех пациентов. То есть должен быть индивидуальный подход. Э, надо всегда Вести правильный анамнез, сбор анамнеза пациента, учитывать все его пожелания, его где-то финансовые возможности. То есть это очень много есть различных моментов, которые влияют, потому что ну, это тоже достаточно, само лечение, оно достаточно дорогостоящее. С а нами сегодня у программе «Краина здоровья» был лекарь-ортодонт Олег Артемюк. Дякую, что завитали до нас. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Черноморской Чорноморської мы ми ще повернемось.